Как понять, что пришла пора менять мембрану в системе обратного осмоса? Для этого нам необходимо проверить, как течет вода после самой мембраны. Это может сделать каждый. Перекрываем подачу воды из накопительного бака, снимаем защитный фиксатор, слегка надавливаем и достаем трубку. И сразу видим, как течет вода из трубки. Если струя равномерная, примерно со спичку, значит все в порядке. Если вместо струи вода капает, значит мембрана забилась и ее необходимо менять. Купить мембрану можно в сети магазинов «Экватор» и произвести ее замену самостоятельно, либо обратиться к сотруднику для оформления заявки на обслуживание системы.